Сколько живу в этом лесу, а ни одной дороги не видел. Радости лета, цветы, отпуски, систематическая охота на жлобов. Пора веселиться. Прямо тут в лесу? А чё, круто! Сколько стоила эта игра? Использую вызов и сэкономим пару баксов. Самогон! Свежий самогон! Положу-ка на полку и посмотрим, слежит ли кошка. Стоит дорого. Так, один размер на любые пломбы. Положу-ка на полку и посмотрим, слежит ли кошка. Пора бить мордой, не спрашивая имени. Этому парню досталась швабра в детстве. Люблю простую еду. Приветик, мистер, как дела? Кажется, больше не надо будет дышать. Но я понес некоторый ущерб. Может рискнуть и продолжать охоту? Пора играть. Так и знал, что ты тут, я так и знал. Удачи тебе, мой гладколицый друг. Да, теперь гораздо лучше. Эй, умник, используй вызов. Я дантист, бесплатное обслуживание для всех. Пора всем выходить кардовать. Миллионером быть не прикольно. Кому охота ездить на механическом быке? Чем больше я возьму, тем больше шансов надрать зад.
кто хочет ружье, стреляет салютом. Главное, чтобы эта лотерея заработала до того, как я свалю башню с часами. Существенно поправил здоровье. Назад, мой милый сын. А еще у кого есть друзья в Белом доме? Никогда не понимал, зачем это. Что-то очень странное, гены. Я готов немного пошалить. А я думал, моя жопа волосатая. Все, что ты сделал, увеличило ценность моих окрестностей. Так, посмотрим, мое здоровье в порядке. Продолжить охоту или вернуться в пещеру и отдохнуть? Сейчас не самое лучшее время нажимать этот рычаг. Осмотрим царапины. О, справочник, как обойти закон о кровосмешении. Как я жажду крови. Отношениях наступает момент, когда один уходит, и это буду я. Достали. Куда все подевались? Проколи. Портрет президента. Кто-нибудь хочет плюнуть? Вот это прекрасное место для моего нового офиса. Можно устроить отличное озеро прямо на месте нового озера. Ну за дела. Обычно я не охочусь на дам, но если у них крупный калибр, я им задам. А я думала, что парень из Майкрософта был крут. Довольно трудно будет вписать это в мое резюме. Так, посмотрим, мое здоровье в порядке. Продолжить охоту или вернуться в пещеру и отдохнуть? И нечего меня слушать. Я готов немного пошалить. Вот тут можно выбросить свои старые рентгеновские очки. О, забирай и пиши на DVD. Придется выкинуть билеты на этот любительский футбол. Ау-ау-ау, я кого-то тут найду. Кто хочет приколоть хвост к зайцу плейбоя? Нет,
Нет, вы только посмотрите, я таки получил под зад. Гармошка, симфония для одного. Пора играть. Обратно в сумку. Черт, не видать охотников за деревьями. У меня не было столько неприятностей со времени колонизации Зусулов. Значит, назад, в пещеру. Время рисовать, пора веселиться. Кто хочет кусок пластыря? Эй, ты что, Айс Вентура? Автограф можно? Если бы я много книг, я бы не смотрелся так глупо. Пора бить морды, не спрашивая имени. Что? Кто просил вставать? Звери пришли, один зверь ушел, другой уходит. Быстро, сыграй снова и надери ему зад.
Сухари бесплатно! Чем больше я возьму, тем больше шансов надрать зад. Здорово поможет. Кто знает Джо Пеши? Он оставил тут свой бумажник. Котел с кетчупом. Просто как у архиерея на приеме. О, ключи от тюрьмы. О, Ляпис Трубецкой снова вместе. Я так и знал, что это не просто так. Тут пахнет охотником. Кто у нас по плану? Дурная обезьяна. Ставлю 15 баксов на этот костюм. Пуля в сердце, пуля в зад. Этой жизни я не рад. Так, посмотрим, мое здоровье в порядке. Продолжить охоту или вернуться в пещеру и отдохнуть? Быстро пошел, опасно поближе. На сегодня хватит резни. А вообще забавно, что снежинки летают вместе со мной. Теперь с ним хоть не поворачивается. Кто хочет посмотреть все эпизоды Беверли Хиллз? Чего мы ждем? Давайте выходите. Дипломы 5 штук за бакс. Личный прибор наведения. Эврика! Лекарство от глупости. Главное, чтобы эта лотерея заработала до того, как я свалю башню в часы. Это на потом. Пора ставить капкан.
стоит дорого. Побегут в рассыпную на моих глазах. Пора ставить капкан. Вот у меня типает, или рядом охотники, или Виагра начинает действовать. Эх, был бы я человеком, черт. Иди обратно в сумку. Да ладно, подарок. Эй, рука-то ничего, а пулька-то 2 бакса стоит. А теперь я станцую последний танец на небе. Жди возле меня, мой покорный союзник. Да, теперь гораздо лучше. Привет, парень, бурбон на палочке. Блин, фотка Бритни Спирс, еще молодая. Ух ты, новый фургончик и ключи на месте. Существенно поправило здоровье. С дичью наставят рогов. Я готов немного пошалить. Пора заказывать себе очки. Я стрельнул, так я попал. Кто хочет кусок пластыря? Пахнет идиотизмом. Первый раз вижу, чтобы нефть стекла вверх. Баба, я тебя уложил, а так ружье положат. Стоял он? Ах ты, бля, ёп, ах.
фоткой Бритни Спирс, еще молодая. Придется выкинуть билеты на этот любительский футбол. Я готов немного пошалить. Никто не выходит. Ты уверен, что мы в той игре? А еще у кого есть друзья в Белом доме? Пора бить морды, не спрашивая имени. На сегодня хватит резни. О, портрет президента. Кто-нибудь хочет плюнуть? Ляпис Трубецкой снова вместе. Чем больше пьют, тем больше крови. Возможно, сейчас не самое лучшее время нажимать этот рычаг. Самогон! Свежий самогон! Выходи гулять, сестричка! Так что все знали, мой двоюродный брат гей, и это нормально. Я не оставил утюг на плите. Зарядка. Да, он уже.
Очень круто. Вообще его страчу. Иногда я думаю о боевой славе и сомневаюсь в ней. Ну, в смысле, не от компании. Печально. Давай зарядим. Ну, значит, по-моему, 8-й выпуск стоит. Положу-ка на полку и посмотрим, слежит ли кошка. Вижу почти мертвых людей. Это вам за колонии. Ничего нет, лучше бензина поутру. Получившивый пес. Хотя бы честь моя спасена. Привет, парень, бурбон на палочке. Танцы прямо тут в лесу, а чё, круто. Должны договариваться насчет этой штуки. Ну и что мне теперь делать? Танцевать? Кто хочет посмотреть все эпизоды Беверли Хиллз? Справочник, как обойти закон о кровосмешении. Вот эта штука пожарит быстро. Кто знает Джо Пеши? Он оставил тут свой бумажник. Главное, чтобы эта лотерея сработала до того, как я свалю башню часами. Эй, ты что, Айс Вентура? Автограф можно?
Я так и знал, что это не просто так. Тут пахнет охотником. Пора играть. Ух ты, это же Майкл Джексон. О, 15 никотиновых пятен мне было недостаточно. Пора делать ноги. Охотника, стреляя не в дерево. Я еще отомщу за тебя. Ладно, я и сам не знаю, что сказал. Но я понес некоторый ущерб. Может рискнуть и продолжать охоту? Пора играть. Сухари бесплатно! Если бы я был немного умнее, я бы не смотрелся так глупо. Жевательный табак, как сигареты, но вдвое легче. Существенно поправило здоровье. Кто хочет приколоть хвост к зайцу плейбоя? Иди обратно в сумку. Ух ты, новый фургончик и ключи на месте. Дженнери любит ездить на лошади, волейбол голышом и заманивать идиотов в ловушки. Так, один размер на любые пломбы. Пахнет идиотизмом. Леди и джентльмены, мистер Цибуля. Ух ты, это же Майкл Джексон. Очень кривое зеркало.
ядерная ложь, твою дивизию. Да ладно, ты думаешь, сделал меня? Погоди, скоро выйдет пятая часть. Но я понес некоторый ущерб. Может рискнуть и продолжать охоту? Я не уйду без подарка. Пойдем. Ну, за дела. Да, теперь гораздо лучше. Мама велела вырубить тебя. Миллионером быть не прикольно. Кому охота ездить на механическом быке? Существенно поправило здоровье. Эврика, лекарство от глупости. А сколько стоила эта игра? О, забирай и пиши на DVD. Теперь гораздо лучше. Положу-ка на полку и посмотрим, слежит ли кошка. Дипломы 5 штук за бакс. Держи это на потом. Вот тут можно выбросить свои старые рентгеновские очки. О, ключи от тюрьмы. Сок теста с сыром и запить. Кто хочет ружье, стреляет салютом.
стоит дорого. Я дантист, бесплатное обслуживание для всех. Ставить капкан. На потом. Вот это их выведет из себя. Даже я не уверен точно, что это такое. Кто знает Джо Пеши? Он оставил тут свой бумажник. Обратно в сумку. О, забирай и пиши на DVD. Сухари бесплатно! Думаю, я добавлю это себе в арсенал. Я бы носил фату за этими барышнями в любой день. Видя их ближе, дух ночной тени смерти. Я бы принес бочонок, как бы не был такой тяжелый.
кавалером быть неприкольно. Кому охота ездить на механическом быке? Танцы прямо тут в лесу, а чё, круто! Да, сэр, эта штука мне пригодится. Они ещё не наелись, я бы пули сэкономил. В следующей игре я требую изменений. Мальчиками, не увлекайтесь наркотой. Один размер на любые пломбы. Держи это на потом. Ну и попали же они теперь.
Положу-ка на полку и посмотрим, слежит ли кошка. Стоит дорого. Пора смотреть одной рукой. На сумку. Вот тут можно выбросить свои старые рентгеновские очки. Этот фокус мой прадед узнал от Муссолини. Прижи это на потом. Почти мертвых людей. Сыр, соус и хлеб – изысканное блюдо этих мест. Как я жажду крови. Потанцуем. Люблю простую еду. Я не знал, что мы не одни. Пора заказывать себе очки. Пора заказывать себе очки. Надо вернуться к баранам, там меня понимают. Танцевать легко, вот комедии, это сложно. Пора.
пора перезаряжаться. Какое сплетение человеческих обстоятельств?